1 отмечают и в Донбассе. В Луганске на главной площади города открылась выставка ретро-автомобилей. Рядом свою мото- и автотехнику представил клуб «Ночные волки». Раритетные машины вызвали большой интерес у местных жителей. Город живет, радуется. То есть. Ну, машины хорошие. Мы увидели Машины. молодость нашу. Запорожец. Я мечтала в детстве об инвалидке. Погода не подвела, в Луганске солнечно, и на праздник пришли сотни горожан. Масштабные гуляния на День весны и труда в городе проводятся впервые за несколько лет. Сегодня в Луганске откроется парк в честь 1 мая и пройдут соревнования стритрейсеров.